Студия лазерной косметологии Ариста предлагает к вашим услугам надежных и опытных специалистов в сфере косметологии и эстетической медицины, а также самое последнее достижение аппаратной косметологии – современное лазерное оборудование и новейшие технологии и методы его использования. Одним из самых грозных осложнений храпа является остановки дыхания, так называемый синдром ночного апноэ. То есть существуют специальные методы диагностики, это полисомнография для исследования функций мозга, а также других дыхательных органов, других систем органов организма во время сна. Как показывает статистика, 60% людей старше 40 лет страдают храпом. В основе этого недуга лежит нарушение проходимости верхних дыхательных путей. Недостаток кислорода постепенно разрушает организм, что приводит к увеличению вязкости крови, повышению артериального давления. При этом нарушается ритм сердца, что может привести к различным хроническим заболеваниям и даже к инсульту и инфаркту. То есть это идет подрезание увеличенного язычка, пластика мягкого неба и удаление или подрезание увеличенных небных миндалин. За счет того, что эта операция делается лазером, то есть пациент может сразу после операции идти домой. Операция производится под местной анестезией. Послеоперационный период протекает где-то 10-14 дней. В течение 10 дней болит горло, как и при всех операциях на горле, то есть так же, как и при удалении миндали, надо соблюдать режим, то есть исключить физические нагрузки, соблюдать диету. В студии лазерной косметологии Аристо применяются современные аппаратные методики для лечения храпа.